Друзья, приветствую вас на канале Знать Полезно. Сегодня хочу поделиться с вами очередной историей о моем Volvo V50. В этом видео я расскажу про то, как полгода искал причину стука в передней части авто, о том, как неожиданно для себя я обнаружил эту причину стука и как решил данную проблему. Усаживайтесь поудобнее, мы начинаем. Кому-то данный опус покажется бесполезным. Кто-то раскритикует меня за то, что снимаю подобные видеоистории, а кто-то поблагодарит за то, что поделился драгоценным опытом, помог найти причину и решить аналогичную проблему. В общем, тут, как говорится, каждому свое. Каждый увидит то, что захочет увидеть. А теперь ближе к делу. Проблема появилась примерно полгода назад. Во время движения по привычному маршруту, на плавных, но весьма глубоких ямах отсевной дороги, я вдруг услышал глухой металлический стук в передней части с правой стороны. Стук был громкий и отчетливый. Ощущение было такое, будто развалилась амортизационная стойка или разорвался линблок нижнего рычага, который я не так давно менял. Чтобы что-то где-то не отвалилось, я остановился произвести поверхностный осмотр, который, к сожалению, ничего не дал. Что характерно, стук появился в конце плохого участка дороги и после выезда на асфальт, естественно, исчез. Оставить все как есть я не мог. Кстати, знаю немало тех, кто вместо того, чтобы найти причину стука, просто меняют маршрут и оставляют все как есть. Поэтому на второй день отправился искать причину на ближайшую яму. По дороге на яму было немало мыслей. В числе подозреваемых были сайлентблоки, рычаги, лопнувшие металлические части ходовой или кузова. Думал также о пружине, которая могла лопнуть, хотя визуальных признаков не было. Но, вспомнив историю о задних пружинах, которые были лопнувшие, но абсолютно никак себя не проявляли, я не исключал, что подобное возможно и с передними. Кстати, если вы не смотрели это видео, то обязательно посмотрите, ссылку добавлю в описании. А мы вернемся к нашим баранам. В общем, мыслей было много. Пытался составить максимальный список подозреваемых, и на ум пришли еще несколько вариантов. Вспомнил я и про датчик положения фар, который у меня не так давно отвалился и был успешно отремонтирован. Ссылка на эту видеоисторию появится на экране и будет в описании. Я думал, история повторилась и он болтается на проводке, ударяя по кузову во время езды по неровностям. Еще были соображения насчет суппорта, хотя как он может ударять по кузову или создавать такой звук, я понять не мог. Другими словами, ломал себе голову и мечтал поскорее добраться до ямы. По приезду запрыгнул в яму в надежде увидеть что-то болтающееся, что-то отломанное или треснувшее. Но, к моему счастью, или точнее несчастью, если учитывать сколько времени и сил я потратил на поиски, ничего такого я не увидел. Но, как говорится, не будем забегать наперед, обо всем по порядку. Сняв защиту двигателя и поддергав все, что только можно, я ничего не обнаружил. Решив, что, возможно, это какое-то разовое явление, которое, возможно, проявилось при определенных обстоятельствах, я прикрутил защиту на место и поехал домой, размышляя над тем, что же все-таки стучало и где его искать. Спустя пару дней я забыл об этой проблеме, так как по неровной дороге езжу редко и просто эксплуатировал авто в обычном режиме. Однако через неделю, проезжая по той же дороге, в тех же местах, таинственный стук снова напомнил о себе. В общем, мне надоело думать и гадать, поэтому, не дожидаясь удобного случая, я специально поехал на СТО. Там я описал проблему и попросил помочь с поисками. Сервисмены неохотно принялись за работу, так как фронт работ был неопределенным. Они не могли прикинуть, что за работу, и поэтому возились без особого желания. После 10-15 минут вялых попыток что-то там обнаружить, они сделали заключение, что ходовая в идеальном состоянии и стучать там просто нечему. Меня это не удивило, так как мне не впервые слышать подобное от этих трудяг. Я неоднократно сталкивался с похожими траблами, которые не мог найти ни я, ни они, но в конечном результате поломки все-таки находил я. Да и устранял, собственно, тоже я. Заплатив деньги за эту пустую диагностику, в кавычках, от которой не было никакого толку, я поехал домой. По дороге снова попал на ямы и снова услышал этот загадочный призрачный стук, который то появлялся, то исчезал, причем всегда на одном и том же участке. Чем дольше я думал обо всем этом, тем больше меня это бесило и напрягало. Не люблю, можно сказать, ненавижу посторонних шумов, стуков и прочих побочек по ходовой, мотору и салону. Все должно быть четко и так, как должно быть, а не так, как придется. Короче, через пару дней едем на трясучку, решил я и записался на местную как бы диагностику ходовой. Почему как бы? Потому что она не является полноценным вибростендом, где колеса и подвеску трясет как на дороге.
Там было что-то непонятное, типа стенда, который есть у всех, кто делает развал. В общем, этот диагностический стенд просто двигал колеса в горизонтальной плоскости, а не в вертикальной. Выкинув деньги за очередную бессмысленную проверку, я, как вы понимаете, ничего не нашел. Точнее, очередные горе-мастера ничего не нашли. Или просто не искали. Тупик, подумал я и понял, что райцентра для поиска этого стука мало, и необходимо штурмовать областной центр. А дальше, походу, в столицу поеду. Хорошая шутка. К тому моменту вся эта эпопея мне порядком поднадоела, и эти бестолковые мастера, которые берут деньги, но ничего нигде не могут найти и определить. А тем временем пришла пора менять задние стойки стабилизатора. На СТО, помимо основной работы, я не упустил возможность спросить и у этих ребят о больном, о том, что может стучать и как это определить. Они оказались более смышленными и попросили прокатиться вместе со мной, чтобы понять, что и где стучит. После получасовых покатушек никто ничего не понял, поэтому проблема осталась нерешенной. То ли ямы были не такие, то ли опыта мало, то ли этот призрачный стук просто окончательно решил свести всех с ума. Слышно, отчетливо, стучит, понятно при каких условиях, но непонятно что и где. Короче, надоел мне весь этот цирк, и я постарался абстрагироваться, или, проще говоря, забил болт на все это дело. Дорогу с неприятным рельефом начал объезжать и постепенно стал забывать о существовании этой болячки. Однако незакрытый гештальт, как сейчас модно говорить, и вопрос о том, что же все-таки там болтается, подъедал меня где-то глубоко. Особенно, когда на дороге находились ямки нужного диаметра и величины для воспроизведения проблемы, проще говоря, для появления стуков. Догадываюсь, что уже утомил вас этой эпопеей со стуком, и вы либо уже готовы выключить это видео, либо просто сгораете от желания узнать, чем же все это закончилось. Согласен с вами абсолютно. Однако представьте мое негодование, когда я целых полгода ездил и думал о том, что же это может быть. Короче, однажды, проезжая по ямам правым колесом, я обнаружил, что стук возникает не столько при вертикальном раскачивании, сколько при горизонтальном. И тут меня осенило. Вернее, появилась еще одна истинно правильная версия. Не доехав до места назначения, я заезжаю на яму, которая была по дороге, лезу под машину в чистом и будь что будет. Единственной деталью, которая осталась без внимания и при этом вполне могла болтаться и бить по кузову, как вы уже, наверное, догадались, была выхлопная труба. Однако не спешите с выводами. Все, что можно было проверить, было проверено, в том числе и эта труба. Просто никто не мог подумать о том, что она настолько может раскачиваться. Даже когда я обнаружил истинную причину, то для ее проявления я двумя руками расшатывал ее и еле-еле доставал кронштейном до кузова. Вся проблема заключалась в том, что с приходом тепла уставшие резиновые подвесы глушителя, или крепежные резинки, как их еще называют, стали слишком мягкие и на неровной дороге начали досаждать вот таким глухим стуком по кузову. Проблема, на мой взгляд, также заключается в конструктивной недоработке креплений выхлопной на Volvo V50. Слишком большие кронштейны находятся слишком близко к кузову, а в моем случае не просто к кузову, а еще и к наваренному второму кронштейну. В итоге, при незначительных колебаниях, труба, висящая на вполне себе живых резинках, отклонялась от привычного положения на небольшой градус, чего было достаточно, чтобы доставать до кузова и бить в него как в колокол. В салоне казалось, что вот-вот что-то отвалится. Я даже в зеркало заднего вида смотрел, как бы не потерять ничего. Несмотря на примитивность проблемы и скорость ее устранения, я потратил на поиски уйму времени и сил, а также какое-то количество финансов, которое в разы превышает стоимость самой детали. Устранил эту проблему я за 2 минуты, всего лишь подогнул кронштейн, чтобы он не находился точно напротив второго приваренного кронштейна. Так сказать, слегка развел эти подвесы, чтобы не смотрели друг на друга, и все. Вот так легко и быстро. Так банально и примитивно решается проблема таинственного загадочного стука, который искали 3 СТО и, наверное, 20 человек персонала на протяжении полугода. Но в конечном итоге его обнаружил я сам, как, впрочем, и большинство проблем по своей машине, причем не только по этой, но и той, что была до нее. В будущем заменю эту резинку, так как, скорее всего, ей уже пора. Для тех, у кого возник вопрос, почему стучало в задней части, а я говорю о стуке в передней, объясню. Дело в том, что место удара находится где-то посередине кузова. Но сами удары наносились в правую сторону, поэтому, сидя на водительском месте, я слышал их в передней части, в районе переднего колеса. Кстати, большое спасибо дочке, которая в тот день сидела сзади с правой стороны и помогла мне,
сказав, что стучит где-то прямо у нее под ногами. Вот так я и додумался к тому, что это скорее всего выхлопная. Такие дела, друзья. Надеюсь, вам было интересно и я не сильно вас утомил своим детальным рассказом. Просто если рассказывать в двух словах, без деталей и подробностей, то история теряет всякий смысл и интригу. На этом буду прощаться. Желаю вам не сталкиваться с подобным никогда. А если доведется, то всегда быстро и легко решать любую проблему. Спасибо вам за внимание. Если понравилось, ставьте лайк и подписывайтесь. Если вам интересны подобные истории, пишите об этом в комментариях, и я буду выкладывать подобные видео чаще. Благо, аналогичных историй имеется у меня в достатке. Всех обнимаю и говорю вам до новых встреч на канале Знать Полезно. Берегите себя. Пока.